Вон стоит синенький Dodge, я его доставил. Такой райончик в Индианаполисе. Зеленая травка. Очень интересная травка такого одинакового размера, такая пушистая. Особый сорт, видимо. Сейчас едем в Чикаго доставлять две эти машины. Очень на Россию похоже, не правда ли? Вообще дороги в США далеко не везде хорошие. Например, штат Нью-Йорк — очень плохие дороги. В крупных городах, как Нью-Йорк, Чикаго, тоже очень плохие дороги. Так, доставили дочь Дуранга, Honda Чикаго. На трассе остановился, где парковаться нельзя, но сказали, окей, сейчас по-быстренькому разгрузимся. Что, опять Чикаго? Давно я здесь не был, больше месяца. Середина мая, здесь уже жарень, 25 градусов тепла. In a quarter mile, keep left to continue on I-90 West, I-94 West. Keep left to continue on I-90. Загрузили Honda Civic 2017 года, практически на берегу Чикагского моря, поселок здесь. Так, пришел помыться, душик, сейчас будем красивые и бодрые. Так, Trackstop Wisconsin.